Привет! Я Лиза Дорофеева, и сегодня у меня такой день на улице. Тут у нас, тут, то есть я и моя подружка Маша. Режиссер. И, в общем, сегодня мы поговорим про природу. Стой! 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 И, в общем, сегодня мы поговорим про природу. На природе очень круто. Прикольно. Ну, конечно, жучки, паучки, это мне не радует. А сейчас мы поговорим про самую ужасную девочку в мире. Это Тая Захелько. Она всех обижает и считает себя самой крутой. И на страничке ВКонтакте она написала: будь собой. Она не собой будет, она просто делает себе девочку типа крутую. Типа Вика. Угу. Целуйка. Тоже на страничке, ну, ВКонтакте есть. У Таисии Захелько там, и вы увидите от такой девочки, типа, с американским флагом. И все. А Вика там тоже есть целуйка. Не знаю. Вот и я. Ну там он, иди насобирай себе. О, так, теперь сейчас ты будешь говорить. Вау, я не остановила. Всем пока, ставьте лайк, подписывайтесь на канал и подписывайтесь на канал Маши. Ты чё? Всем пока, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайк. И мой канал называется Елизавета Дорофеева. Всем пока-пока. Пока. Остановила. My hand, my market. Стой. Ой, стой, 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 стой.